Добрый день, с вами Татьяна. Расклад будет на оракулах полнолуния. Карты заговорены на удачу. Расклад общий. У кого проиграется, ставьте лайк. Рушатся планы ваших недоброжелателей. Вы выйдете из заточения. Послание будет вам от высших сил. Возмездие будет вашим врагам. Это от высших сил. И вы получите ключик. У вас все будет успешно. Жизнь ваша будет налаживаться с сегодняшнего дня. Да будет так. У кого проиграется этот расклад, ставьте лайк, плюс подписку.